О, ты в пространстве бесконечном, живой в движении вещества, в течение времени извечный, без лиц в трех ликах божества. Дух вездесущий единый, кому нет места и причины, кого никто постичь не смог, то все собой наполняет, хранит, содержит, созидает, кого мы называем Бог. Измерить океан глубокий, пересчитать лучи планет, наверное, мог бы он высокий. Тебе ж числа и меры нет. И даже духи просвещенные, от света твоего рожденные, не могут знать путей твоих. Лишь мысль к тебе взлететь дерзает, в твоем величии исчезает, как в вечности прошедший миг. Ты бытность хаоса глухую из бездны вечности призвал, и вечность туда вековую в себе самом обосновал. Себя собой наполняя, собою себя сияя, ты свет, откуда свет истек. Создавши все единым словом, в творении простираясь новым, ты был, ты есть, ты будешь Бог. Ты цепь существ в себе вмещаешь, ее содержишь и хранишь, конец с началом совмещаешь и смертью жизнь даришь. Как искры сыплются, струятся, так солнце тебя родятся, и как морозный день зимой пылинки иней сверкают, мерцают, кружатся, сияют, так звезды в безднах под тобой. Светил зажженных миллионы в неизмеримости текут, твои они, творя законы, лучи живительные льют. Но огненные их лампады, кристаллов рдеющих громады, вон золотых кипящих сон или горящие эфиры, и все светящееся в мире перед тобой, как ночь пред днем, как капля в пенистом прибое, перед тобой все и вся. Так что же мир, открытый мною, и что перед тобою я? В воздушном океане оном, миров умножив миллионы на 100 других миров, и то, когда дерзну сравнить с тобою, лишь будет точкой одною, а я перед тобой ничто. Ничто. Но ты во мне сияешь величием своих щедрот, во мне себя отображаешь, как солнце в малой капле вод. Ничто. Но жизнь я ощущаю, когда душой к тебе взлетаю и не пугаюсь высоты. Тебя познать душа желает, вникает, мыслит, рассуждает. Я есть, так значит, есть и ты. Ты есть, природа извещает, гласит мое мне сердце то, меня мой разум убеждает, ты есть, и я уж не ничто. Частица целая вселенной, поставлен, думаю, в почтенной, я в середине жизни той, где, кончив твари бессловесных, ты духов стал творить небесных, всю цепь существ связавши мной. Я связь миров повсюду сущих, предел живого вещества, я средоточие живущих, черта начала божества. Я телом в прахе сливаю, умом громами управляю. Я царь, я раб, я червь, я бог. Но даже будь я столь чудесен, происхождением безвестен,
а сам возникнуть я не мог. Твое создание я создатель, твоей премудрости я тварь, источник жизни, благ податель, душа души моей и царь. Твоей то правде нужно было, чтоб через смерть переходила души бессмертной бытие, чтоб дух мой смертность облачился, и чтоб через смерть я возвратился, Отец, в бессмертие Твое. Неизъяснимый, непостижимый, я знаю, что душе моей воображение бессильно и тени начертать Твоей. Но если словословить должно, то слабым смертным невозможно Тебя ничем иным почтить, как им к Тебе лишь возвышаться, в безмерной разности теряться и благодарно слезы